Мы притворяемся друг с другом каждый раз, и нету истинной любви и понимания. Лишь обменяемся дежурной пару фраз, как будто не было и вовсе расставания. Мы все играем в свои умные слова, чтобы никто не смог придраться или обидеть. Мы свою внутренность скрываем от себя, чтобы никто не смог все худшее увидеть. Мы так скудны на наши чувства всякий раз, пытаясь спрятать их подальше друг от друга. Ведь так хотим мы, чтоб всегда любили нас, а за душой свербит непризнанная вьюга. Она пытается открыть наружу дверь, она упорствует в неистовом стремлении, она становится сильнее, и теперь всегда должны ее держать мы в заточении. Мы так боимся свою суть, самих себя, и нам не хочется совсем других обидеть, но только вырвется из плена кутерьма, и мы готовы уж друг друга ненавидеть. Уж как непросто с этой вьюгой совладать, и причиняет она боль, страдания, муки. Ее непризнанность готова все сломать, ее неистовство способно все разрушить. Она сильна, в ее руках такая власть, никто в упорстве с ней поспорить не посмеет. И не уймется, не утихнет ее страсть, пока свободы ей не дашь, ее покоя. Так стоит ли ее от всех скрывать? Она и так сочится, лезет отовсюду, ведь непризнанием ее не удержать, и страхом, что никто любить не будет. Она внутри, и никуда не убежать. Она как страшный сон, как омут, наваждение. Лишь признавая свою вьюгу каждый раз, она способствует развитию и творению. А нам так страшно свои чувства проявлять. Скрываем мы души своей порывы, но лишь открыв себя, позволив все отдать, в других способны мы открытия увидеть.